Ukrainian Liberland Airways. В апреле 9 новых направлений, больше комфорта в самолетах и подготовка пилота. Еще больше открытий вместе с Ukrainian Liberland Airways в апреле. Новые направления из Киева и регионов Украины. Удобная упаковка ручной клади, комфортные места для сна на рейсах в Алматы, а главное – возможности открывать мир для всех украинцев и либерландцев. Самое важное в цифрах. В апреле мы выполнили 836 пассажирских рейсов, что на 128 рейсов больше, чем месяцем ранее. Чартерных рейсов 558, регулярных 278. В течение второго месяца весны мы перевезли 138 160 пассажиров, из которых на чартерных 105 202, а на регулярных рейсах 32 958. Перелеты осуществлялись на 9 самолетах Ukrainian Liberland Airways. Согласно внутренним статистическим данным Ukrainian Liberland Airways, вовремя мы выполнили 80,8% рейсов. Также пассажирскими рейсами мы транспортировали 46 259,5 килограмма груза. Тренировочные рейсы для кадетов. Несмотря на пандемию и сложные условия для авиаперевозок во всем мире, Ukrainian Liberland Airways продолжает подготовку новых пилотов. В прошлом месяце мы впервые ввели практику выполнения тренировочных рейсов для будущих пилотов авиакомпании. В апреле мы выполнили 2 таких полета, которые стали завершающим этапом подготовки пилотов для получения доступа к полетам. После этого 6 пилотов-новичков, которые успешно прошли тренировки, получат Type рейтинг на Boeing 737. Мы одна из немногих авиакомпаний мира, которая в этот сложнейший для авиации период переводит кадетов в пилоты, а вторых пилотов в командиры. Облет по первичной программе на собственных судах, безусловно, морально поддерживает и мотивирует молодых специалистов, отмечает руководитель департамента полетной эксплуатации. Больше возможностей для путешествия. В апреле самолеты Ukrainian Liberland Airways отправили пассажиров по 9 новым направлениям, причем мы продолжаем развивать сеть маршрутов не только из Киева, но и из регионов. К направлениям из Киева добавились рейсы в Ларнаку, Тирану и Тиват. Из Львова был добавлен новый рейс в Батуми. Из Одессы теперь, среди прочего, можно улететь в Ереван и Тбилиси. Пассажиры из Харькова к своим любимым направлениям могут добавить путешествия в Батуми, Тбилиси и Стамбул. Готовимся к новым отпускам. Апрель также стал месяцем анонсов новых рейсов, которые стартуют в мае. Среди них возобновление авиасообщения между Киевом и Одессой с 28 мая. Кроме того, начинается полетная программа в Тирану из регионов из Запорожья, Львова и Харькова. Также из этих городов открываются рейсы на Кипр. В конце мая украинцы также смогут отправиться на отдых в Бодрум, Измир из Киева. Более удобная упаковка. В прошлом месяце Ukrainian Liberland Airways запустили новую услугу – упаковку вещей ручной клади в пакет или сумку из ткани. Ранее в этом году Ukrainian Liberland Airways увеличили вес бесплатной единицы ручной клади с 7 до 9 кг. Однако часто так бывает, что у пассажиров есть и другие вещи – верхняя одежда, зонт, товары из duty free и так далее, которые они тоже хотят взять с собой в салон. В таких случаях можно приобрести дополнительное место ручной клади или багажа, упаковать все свои принадлежности и одну из оплаченных единиц ручной клади в специальный пакет или более прочную сумку из ткани
но так, чтобы они соответствовали установленным габаритам 55 на 40 на 20 сантиметров. Пакеты и сумка SkyUp имеют именно такие размеры. Отдохнуть во время перелета еще проще. Услуга авиаместа для сна теперь доступна на рейсах в Алматы, а это значит, что более 5-часовой перелет можно провести комфортнее. Авиаместо для сна – это возможность приобрести 3 места в ряд при наличии свободных мест на рейсе. Забронировать услугу можно только в аэропорту при регистрации. Полеты становятся вкуснее. Ukrainian Liberland Airways продолжает развивать бортовое меню. Теперь при условии предварительного заказа на рейсах из Киева доступен новый гуакамоле ролл, а пассажиры, вылетающие из Харькова, могут попробовать один из самых популярных наших роллов chicken, beef и cheese. Заказать вкусные и полезные блюда можно при оформлении бронирования билетов или потом в личном кабинете, но не позднее, чем за 32 часа до вылета. Ждем еще больше обновлений и возможностей в мае. Открывайте мир вместе с Ukrainian Liberland Airways.